You Всем привет, дорогие друзья! Я снимаю видео. С вами Руба Крафт. Да, это мое видео. Э, так сказать, как назвать, я не знаю, но будем сегодня это делать. Установку супро то есть Sony Vegas Pro 10. Вот. После того, как вы скачаете Sony Vegas Pro абсолютно бесплатно, это будет вам стоить. Это, конечно, немножко долго, но ничего, сейчас справимся. Так, вот этот архив в Supro. Возьмем ничего здесь нету особенного, вот только это. Закрываете его, нажимаете вот сюда, извлечь файлы любимым архиватором, каким хотите. Ну у меня это такой. Так, извлекаете, у вас появится эта папочка, заходим в эту папочку сначала. Так, я специально удалил э, Sony Vegas Pro, чтобы вам показать, ее, как установить. Так, это, это и это, это 32-битная разрядная система, это 64. У кого, как, кто не знает, как посмотреть свою систему, нажимаете вот на компьютере, вот здесь свойства. Вот, и у вас здесь пишет вот 32-разрядная оперативная система. Так, у кого 64 нажимаете устанавливать 64, я нажимаю вот это. Нажимаете, сейчас ждет немножко. Так, ну вот, выбираете язык, next нажимаете обязательно вот это юнестит Current дальше next нажимаете это. С условиями установки пого вот это уже э -э не трогайте ничего здесь ничего не нажимайте куда он просит туда и туда и эту версию так вот здесь можете поставить галочку и здесь install так вот у нас немножко будет долго устанавливаться не знаю даже немножко долго получится так устанавливается. Я подожду, конечно. Ссылка обязательно будет в описании, куда можно скачать этот, этот файл, архив. Так. Ну, здесь немножко устанавливается, немножко долго. Я подожду, пока установится. Ну, что-то долго. Да, немножко долго устанавливается. Я даже не ожидал, что будет долго. У меня быстрее раньше устанавливалось. Давайте я поставлю на паузу и там... Вот, после того, как вы установили, вот это окно такое вылезет к вам. Здесь появится на рабочем столе значок. У нас... Вот, это нажимаете на финиш. Так, дальше у нас самое главное. Нужно крякнуть эту Sony Vegas. Кряк нажимаете. Здесь это я не знаю для чего. Это не нажимаете. Нажимаете вот эту другую папку. Пачки и DI. Так. Вот нажимаете это. Натаскаете вот запуск от имени администратора. Это обязательно. Нажимаете. Так, вам вот. Вот здесь ждите 10 секунд, сейчас громкость, сейчас будет очень громкая музычка. Так, ну здесь, так, мишкер. Так, сейчас будет контр. Нажимаете. Вот. Вот такая музычка у нас. Дальше нажимаете вот это. Выбираете свою Sony Vegas. 10 у нас. Вот нет, все-таки сбавлю звук. Потому что здесь очень громко. Да. Так, вот так. Нажимаете на свою версию. Так, где она? Э -э -э, немножко вверх. А вот она. Вот, 32 или 64 бит нажимаете на это, вот, уже появляются новые, новые значки, так, так, дальше берем, вот так делаем. Дальше на, нажимаем на патч. Так, берем, где у вас установи, установилась вот диск C локальный у нас устанавливалась. Здесь это версия. Так, вот, нажимаем на Ищем, ищем. Вот. Так, Program place вот здесь. Э -э -э дальше. Так. А вот у нас Sony. Vegas Pro. Нажимаете ОК. Дальше у нас снова вылезет окошечко. Дальше нажимаете снова на эту же программ Place так дальше идем же Skype вот Sony и на это уже Shed Put In Ins вот это Shaded Put Ins вот это Нажимайте на это вот у вас уже патч происходит Крак. крякается так бы сказать так вот вот она быстро здесь где-то секунду 10-20. Вот. Вот, вот, нажимаете ОК. OK. У нас патч присутствует. Это окошечко у нас не закрываем. Вот теперь можно запускать Sony Vegas Pro. Уже когда мы пачнули эту версию. Так, вот, нажимаете на Next. Вот здесь у нас просит это. Серийный номер, да. Вот это у нас серийный номер. Берем там, где 1R8, вот 1R8, вот это, 1R8, вот здесь 1R8, так, вот оно. Нажимаете, все это полностью копируете, как, как вам удобно. Вот, это копируем, нажимаете «Далее». Дальше нажимаете на вот это, «Register from another computer», «Регистрация с другого компьютера». Так, это онлайн. Регистрация. Ну, это нажимаете. Нажимаете «Далее». «Далее». Дальше здесь ваше имя. Здесь любое имя. Я назвал себе «Нео», не знаю. Здесь ничего не трогаем. Здесь пусто-пусто. Здесь что-нибудь. Нажимаете на эту галочку. Здесь должны быть две галочки. Вот. Вот, нажимаете «Далее». Вот. Дальше выбираете себе себе любую абсолютно папку вот я наверное вот так на зубы я уже вот уже я зарегистрировался вот потом уже это самое главное так вот код will look like вот это у нас самый длинный код так же самое его купируете. Вот, и вставляете. Сюда. Нажимаете готово. И все. У вас Sony Vegas Pro хорошо работает и уже установлен. Это можете уже закрывать. Этого нам уже не нужно. Ссылка будет в описании. Всем ставим лайки, подписываемся на канал, комментируйте. Не забывайте это. И добавляйтесь ко мне в друзья. Обязательно. Ну, здесь уже выбираете, вот. Здесь уже разные настройки здесь. Разные. Ладно. Вот. Ну, здесь можете корректировать видео. Ну, здесь еще я вам покажу настройки, как его настроить. Если вы хотите для Ютуба качество, вот как у меня настроиваете, 720 на 1280, вот так. Здесь нажимаете здесь галочку. Так. Ну, здесь, здесь уже все хорошо. Так, вот так делаете и нажимаете на ОК. Вот здесь экран уже у вас будет э, уже такой. Ладно, всем удачи, пока, э, пока до встречи.